проспект текстильщиков. Ты летом и зимою просторен и красив, не трогают года. Связали мы давно свою судьбу с тобою, и ты вошел к нам в сердце навсегда. Ты ветеран, рожден льнокомбинатом, себя заставил многих уважать. Сюда съезжалась молодежь когда-то, чтобы из льна мануфактуру создавать. Здесь в парке над Днепром мы танцевали, на стадионе ставили рекорд, на сцене во Дворце культуры выступали, на площади большой водили хоровод, с тобой в жару и в холод вместе были, порядок наводили, не жалея сил. Тебя, проспект, во все года любили, и ты, красавец, нас благодарил. Ведь в нашем городе такого больше нету. Один, для многих тружениц родной, из центра города, шагая по проспекту, ты приводил к заветной проходной. Оркестры духовые здесь звучали, и праздничный салют, и звонкий смех, хоть по проспекту тысячи шагали, Семенова директора ты помнишь больше всех.